Добрый вечер. В студии Тимур Бекмурзин. Время реальной экономики. Будем объективны, для российской экономики этот коронашок мог бы быть куда более болезненным с учетом идеального шторма, то есть одновременно последствий пандемии и падения мировых цен на нефть. И тем не менее, это уже оценка многих западных экономистов, наша страна показала довольно высокую устойчивость к таким потрясениям. О чем это говорит? О том, что Россия, по мнению экспертов, обладает довольно продвинутыми технологиями преодоления кризисов, сформировавшимся в предыдущие годы. А нынешняя пандемия тому подтверждение. Еще одно наблюдение, на этот раз мое. Большинство крупных компаний в России и в Татарстане показали, что они могут быстро адаптироваться к новым условиям, перестраивать свою работу, модель управления. Это очень ценное качество, и оно особенно было заметно на примере предприятий группы «Таиф». Когда в сжатые сроки там были установлены тепловизоры и аппараты для дезинфекции рук, были организованы экспресс-осмотры сотрудников врачами. Серьезным испытанием для капитанов бизнеса стал перевод сотрудников на удаленную работу. Все это дало свои плоды. Несмотря на сложную экономическую обстановку в стране и в мире, группа «Таиф» не только не допустила резкого снижения объемов производств, но и продолжила укреплять свои позиции. Сохраняет позитивный настрой компания ТГК-16. Как и чем живут сейчас энергетики, какие перспективные планы строят, об этом сегодня в нашей программе. Непрерывное развитие. Компания ТГК-16 отмечает рубежную дату – 10 лет со дня основания. Что сделано, что впереди. Все достижения за 10 лет в обзоре реальной экономики. Трудностям вопреки, в сложный для всей мировой экономики период ТГК-16 строит амбициозные планы. Как это им удается? Секретами поделится генеральный директор компании Эдуард Галеев в интервью нашей программе. С заботой о людях. Как в энергетической компании ТГК-16 решаются социальные вопросы ее сотрудников. Подробности от наших корреспондентов. Компании ТГК-16 исполнилось 10 лет. Дата не просто круглая, она во многом знаковая. Все эти годы энергетическая компания росла и развивалась в составе группы «Таиф» вместе с родной республикой. И это была десятилетка успеха, набора высоты и для Татарстана, и для ТГК-16. А по-другому и быть не могло, учитывая, какое значение компания имеет для стабильной работы энергосистемы республики. Об этом говорят и цифры. Если брать в целом Татарстан, то за последние 10 лет объем валового регионального продукта у нас вырос на 28,7%. Объем промышленного производства на 38,2%. При этом, что, наверное, особенно важно, произошли качественные изменения в структуре экономики Татарстана. Сегмент обрабатывающего сектора существенно вырос и сегодня составляет 70%. Основа его – это нефтепереработка и нефтехимия. На сегодня стратегические отрасли экономики республики. Однако надо понимать, успехи этих отраслей стали реальностью во многом благодаря наличию стабильной, устойчивой энергетической базы. В 2010 году руководством республики и группы компаний «Таиф» было принято стратегическое решение о создании собственной генерации. И время показало, что решение было абсолютно правильным. Так была создана энергетическая компания ТГК-16. Результат мы сегодня наблюдаем на примере развития входящих в ее состав Казанской ТЭЦ-3 и Нижнекамской ТЭЦ ПТК-1. Эффект получился двойным. Во-первых, для предприятий «Казань-Оргсинтеза» и «Нижнекамск-Нефтехим» в разы сократилась доля затрат на приобретение тепловой энергии в составе себестоимости их продукции. Во-вторых, это позволило сохранить и запустить новый инвестиционный цикл в энергоотрасли Республики Татарстан. Об истории становления и развития компании ТГК-16 в нашем обзоре.
Год 2020 стал периодом испытаний для всей мировой экономики. В тяжелом положении оказались практически все страны, все отрасли и предприятия. Кто-то пострадал больше, кто-то меньше, но для промышленно развитого Татарстана и его ведущих компаний эта пандемия стала одновременно и ударом, и вызовом. Проверкой на прочность, если хотите. Сегодня мы не без гордости можем сказать, что большинство предприятий республики эту проверку прошли и проходят достойно. Этот факт, в частности, подтвердил и президент Татарстана Рустам Минниханов на последнем видеосовещании по результатам годовых общих собраний акционеров группы «Таиф». И это в том числе наглядное подтверждение верно выбранной стратегии «Таиф», демонстрации запаса прочности и опыта, накопленного группой за почти 30-летнюю историю. В 2019 году, несмотря на негативные тренды в российской и мировой экономике, «Таиф» продолжил укреплять свои позиции как на российском, так и на международном рынках. Активно расширял связи с ведущими мировыми компаниями в области нефтегазопереработки, нефтехимии и энергетики. Были и свои сложности из-за неблагоприятной ценовой конъюнктуры и по причине падения спроса на продукцию в период пандемии. Тем не менее, все предприятия работали и работают устойчиво. Удалось сохранить коллективы и специалистов, а это главное, подчеркнул Рустам Минниханов. Кризис у нас не первый раз. Мы все эти проблемы находили решение. Главное сохранить существующее производство, сохранить персонал, специалистов и продолжить ту стратегию дальнейшего развития инвестпроектов группы компаний «Таиф». Рустам Минниханов отметил огромное значение, которое имеет «Таиф» для экономики республики, наполнения ее бюджета, решения многих социальных задач. Сегодня на группу «Таиф» приходится 20% промышленного производства, около 1/3 в сольдированном финансовом результате и 15% всех инвестиций в Татарстане. Объективные трудности, связанные с пандемией, никак не повлияли на реализацию амбициозной инвестиционной программы группы «Таиф» в соответствии со стратегией развития до 2030 года. Общий объем инвестиций в строительство новых и модернизацию действующих производств в период с 2020 по 2030 год должен составить порядка 1,5 триллиона рублей. И пока нет никаких поводов для того, чтобы сомневаться в реальности этих планов и этих проектов. Сегодня в стране, в республике, руководство, наш президент Российской Федерации делает все для того, чтобы создать всем предприятиям те планы, которые были приняты ранее, реализовать. Я думаю, огромная большая вероятность, что мы все это реализуем, лишь бы хватило сил и времени, и настойчивости. И, конечно, работать, еще раз работать. Что лежит в основе этих грандиозных планов? Прежде всего, высокая квалификация и опыт как управленческого персонала, так и всего трудового коллектива, а также солидный запас прочности, накопленный за предыдущие 30 лет становления и развития. Отдельно надо отметить, что все эти высокие результаты в нефтехимии и нефтепереработке стали возможны во многом благодаря созданию в «Таифе» собственной надежной энергетической базы. Энергетика – это основа основ, важнейшая составляющая производственных процессов. Деятельность группы в области энергетики представлена АО «ТГК-16», в состав которого входят Нижнекамская ТЭЦ ПТК-1 и Казанская ТЭЦ-3. Компания ТГК-16 была создана в 2010 году с целью обеспечения конкурентоспособности предприятий нефтехимического комплекса Республики Татарстан, недопущения роста тарифов на тепловую энергию для потребителей, в том числе населения, сохранения устойчивости энергосистемы. С момента включения Казанской ТЭЦ-3 и Нижнекамской ТЭЦ ПТК-1 в состав группы «Таиф» генерирующие мощности были серьезно модернизированы, что повысило качество их работы и объемы выработки тепловой и электрической энергии. Одним из ключевых этапов программы модернизации стал ввод в эксплуатацию в 2017 году одного из самых мощных и эффективных в России газотурбинных энергоблоков производства General Electric на Казанской ТЭЦ-3, что удвоило установленную мощность электростанции, утроив выработку электрической энергии. Проводимая политика компании и постоянно растущий спрос обеспечили увеличение суммарного отпуска тепловой энергии по АО ТГК-16. Так, в 2018 году Нижнекамская ТЭЦ ПТК-1 вышла на максимальный годовой объем отпуска тепла, достигнув таким образом максимальных значений за период с 1985 года, установив своеобразный рекорд. В этом же году на Нижнекамской ТЭЦ ПТК-1 в соответствии с заявками потребителей на отпуск тепловой энергии и теплоносителя был реконструирован химический цех номер 1.
В результате его производительность удалось увеличить на 1900 тонн химически обессоленной воды в час. Реконструкция была проведена на основе самых современных технологий. В 2019 году было выполнено техническое перевооружение химического цеха номер 2 с использованием технологии обратного осмоса. Производительность цеха при этом увеличилась на 200 тонн в час. Объем капиталовложений составил 242 миллиона рублей. Одновременно с этим ведется постоянная работа с ПАО «Нижнекамск-Нефтехим», основным потребителем пара и горячей воды Нижнекамской ТЭС ПТК-1 по увеличению объемов возврата конденсата после использования его в технологическом цикле. Это позволяет экономить расходы на подготовку осветленной воды и, соответственно, рациональнее использовать водные ресурсы и химреагенты. Большая работа в Казанском и Нижнекамском филиалах проведена по модернизации системы газоснабжения котельных агрегатов с целью повышения ее надежности и маневренности и обеспечения максимальной эффективности во всех режимах работы. Как итог, доля затрат на приобретение тепловой энергии в ПАО «Нижнекамск-Нефтехим» уменьшилась в 1,6 раза по сравнению с 2009 годом. АО ТГК-16 уделяет особое внимание состоянию оборудования электростанции и постоянно развивает свою производственную инфраструктуру. Такой подход позволяет повышать надежность энергоснабжения потребителей, в том числе крупнейших нефтехимических и нефтеперерабатывающих предприятий Республики Татарстан. Очень важно, что в своей работе компания особое внимание уделяет вопросам экологической безопасности и рационального использования природных ресурсов. Реализация мероприятий технического характера, программы энергоснабжения и инвестиционной программы, а также мер организационного характера обеспечивают АО ТГК-16 поступательное снижение удельных топливных затрат. Так, в 2011 году удельный расход условного топлива на отпуск электроэнергии по компании АО ТГК-16 составлял 292,8 грамма на киловатт-час, а по результатам 2019 года составил 235,8 грамма на киловатт-час. Помимо этого, к инвестиционным проектам, обеспечивающим надежное энергоснабжение и повышение эффективности, можно отнести внедрение в 2013-2014 годах в тепловые схемы на объектах АО ТГК-16 турбин малой мощности для привода питательных насосов, что позволило экономить электроэнергию на собственные нужды и реализовать этот объем на оптовом рынке. Вот в 2015 году в эксплуатацию установки очистки возвратного конденсата на Нижнекамской ТЭС ПТК-1, что обеспечило сокращение потребления речной воды в объеме 13,6 миллиона тонн. Реализация в 2016 году схемы подачи топливного газа на Нижнекамскую ТЭС от комплекса глубокой переработки тяжелых остатков АО «ТАИФНК», благодаря чему созданы условия по использованию побочного продукта топливного газа для производства энергии. Всего же за 10 лет инвестиции в основные фонды с учетом капитального строительства и капитального ремонта составили более 20 миллиардов рублей. АО ТГК-16 является одним из передовых энергетических подразделений страны, значимым звеном в структуре российской энергетики. За время работы на рынке ТГК-16 заслужила репутацию одного из самых надежных поставщиков тепла и электроэнергии в Татарстане. В планах у компании приумножать достигнутые результаты и дальше обеспечивать комфортную жизнь татарстанцев и бесперебойное энергоснабжение предприятий. Задача сейчас для всех сложная, а для энергетиков она сложная вдвойне. И не только из-за пандемии, снижения спроса и объемов потребления. Работа отечественной энергосистемы происходит в эпоху новых вызовов. Если компания хочет сохранить позиции, ей придется научиться их преодолевать. Вызов первый для энергетики России – кардинальное ужесточение конкуренции на мировом рынке. Бороться придется не только за то, чтобы увеличить свою долю в традиционных и новых нишах, но и за то, чтобы удержать завоеванные позиции. Вызов внутренний – необходимость глубокой и всесторонней модернизации. В группе ТАИФ это хорошо понимают. Задел за эти 10 лет в энергетике создан мощный, достойный. Что конкретно было сделано за минувшую десятилетку? И что предстоит сделать в следующие 5-10 лет? Эти вопросы моя коллега Руфина Мукминова задала генеральному директору компании ТГК-16 Эдуарду Галееву.
Сегодня свое десятилетие празднует одна из крупнейших энергетических компаний Татарстана. За эти 10 лет было сделано многое. Филиалы компании стали одними из самых современных энергообъектов не только Татарстана, но и России в целом. Тарифы, предоставляемые населению и производству, минимально возможные. Как добиться таких результатов, сегодня мы пообщаемся в нашей рубрике подробнее с генеральным директором компании «Ауто ГК-16» Эдуардом Галиевым. Эдуард Геннадьевич, доброго дня. И мы приехали сюда поздравить вас с вашей первой юбилейной датой. 10 лет – это такой серьезный срок. И давайте поговорим об успехах вашей компании. Чем вы можете гордиться на сегодняшний день? Спасибо за поздравления. У нас есть чем гордиться. У нас, да, сегодня очень важный этап в жизни нашей компании. 10 лет – это достаточно большой срок. Как я уже говорил, не все компании в текущей ситуации проживают 10 лет, а мы их провели достойно. 10 лет назад, когда компания создавалась, была поставлена задача создать компанию, которая сможет обеспечить наиболее низкие тарифы и обеспечить высокую надежность тепло- и электроснабжения промышленных предприятий. Потому что после 90-х годов энергетика республики вышла достаточно обескровленная. В 2000-х годах начал подниматься промышленный потенциал республики, и энергетика уже не могла справиться с теми задачами, которые перед ней ставились. Поэтому передача двух мощных станций промышленной группе компании «Таиф» была совершенно правильным решением. Это сразу позволило вложить достаточно большие деньги. И первым этапом, первой задачей, которая была поставлена, это было повышение надежности электроснабжения и теплоснабжения промышленных предприятий и города. Первые несколько лет как раз занимались в основном тем, что проводились планомерные восстановительные, капитальные ремонты, приводилось в нормативное состояние все оборудование станции. Следующим этапом пошли внедрение инновационного оборудования, которое позволило без высоких дополнительных затрат поднять эффективность и увеличить КПД оборудования, которое работает на станциях. Были внедрены турбонасосы на станциях, была внедрена реконструкция на Казанской ТЭЦ-3 первого турбогенератора. Это, в общем-то, с помощью достаточно небольших затрат позволило поднять и эффективность, и повысить надежность работы оборудования. В дальнейшем самый значимый этап, конечно, это был Казанская ТЭЦ-3 в начале 2017 года, внедрение газотурбинной установки. Это сразу резко увеличило и выработку электроэнергии на Казан-ТЭЦ-3, и увеличив установленную мощность. Для понимания, установленная мощность станции увеличилась в 2 раза, а выработка увеличилась в 3 раза. А вот как раз-таки говорят о компании ТК-16 как о одном из самых современных энергообъектов не только Татарстана, но и всей России. Для нас, для простых обывателей, какие показатели позволяют это говорить? Чтобы на примере, может быть, вы несколько раз больше отдаете тепла и энергии, или же тарифы намного ниже, чем у других энергокомпаний. Смотрите, допустим, после того, как на Казанской ТЭЦ-3 мы ввели в работу газовую машину мощностью 400, сейчас она 405 мегаватт уже. То есть мы увеличили и мощность установленную, и выработку электроэнергии. Это позволило снизить оптовые цены на электроэнергию в Казанском районе. Это позволило дополнительно выдавать очень большой объем электроэнергии в Россию. Это увеличило все показатели станции. Даже на текущий этап можно посмотреть, в Саратовской КПР самые низкие тарифы на тепло по Казани. То есть эта тенденция продолжает сохраняться. У нас самые низкие по республике тарифы на теплоэнергию и для Нижнекамска-Тихима, и для Казанского Аксинтеза. То есть мы обеспечиваем очень конкурентоспособную и электроэнергию, и теплоэнергию.
А вот в эту вот постпандемическую эпоху, да, так это время можно назвать, наверное, вы какие-то планы на развитие все-таки выстраиваете или пока пытаетесь удержать достигнутых показателей? Или все-таки вот что-то запланировано, модернизация какая-то там и дальнейшее развитие? И в каком направлении, самое главное, будете двигаться? Нет, энергетика вещь такая, что она должна развиваться опережающе. То есть, не может промышленность начать работать, если у нее не будет обеспечена электроэнергией и теплом. Поэтому мы вынуждены идти опережающими темпами и смотреть за планами нашей экономики, как она будет развиваться. Задачи поставлены и Республикой Татарстан, и Российской Федерацией президентами о том, что нужно удваивать, утраивать ВВП. Под него, значит, нужна и экономическая, и энергетическая база. Поэтому благодаря поддержке президента Рустама Гагаевича выиграли ком на 24-25 года. У нас будет произведена модернизация турбин на Казанской ТЭЦ-3, в Нижнекамске. Сейчас мы готовы были выйти на комод 26 года, но его перенесли на 1 сентября, значит, будем на 1 сентября выходить. То есть у нас очень большие планы по дальнейшему развитию, модернизации и развитию и Казанской ТЭЦ-3, и Нижнекамской 1. То есть мы не будем останавливаться на достигнутом. Задача обеспечить, чтобы станции были самыми современными, самыми надежными, которые были экономически эффективными и надежные в производстве. Спасибо вам за интересный разговор. Еще раз я поздравляю вас с 10-летием. Ну и если есть такая возможность, сейчас прямо с телеэкранов, может быть, вы поздравите своих коллег, своих работников с этой датой. Я уверен, что замечательные достижения, которые были достигнуты за 10 лет, наши сотрудники, наш коллектив сможет приумножить, развить. Я поздравляю вас всех с юбилейной датой. Надеюсь, всех вас увидеть в ближайшие 10 лет и все вместе с вами отметить следующий юбилей 20 лет. Мы традиционно в выпусках нашей программы большое значение уделяем вопросам социальной политики на предприятиях реального сектора. И, конечно, не просто так. Успешные компании – это всегда социально ориентированные компании. ТГК-16 в этом отношении пример более чем показательный. Руфина Мукминова продолжит. Сегодня на ТГК-16 работает более 1500 сотрудников. Это большое количество рабочих мест, и за каждым закреплены социальные гарантии. Кадровая политика здесь строится строго согласно стратегии социальной защищенности и поддержки работников предприятия. Как следствие, здесь работают десятилетиями, создавая целые семейные династии. В 2014 году предприятие начало активно работать с молодежью. Для этого появилась отдельная структура – молодежная организация Казанской ТЭЦ-3. Сейчас, конечно, в связи с эпидемиологической ситуацией в мире все мероприятия приостановлены. На станции с нетерпением ждут, когда снова можно будет вернуться к прежней жизни. На Казанской ТЭЦ-3 мы проводим очень много мероприятий, которые призваны охватить все сферы жизни молодежи. При поддержке нашей профсоюзной организации мы проводим различные научные мероприятия, такие как конференции, слеты молодежи. Также интеллектуально-логические мероприятия, новый такой модный формат квиз. Вот мы проводили викторину. Далее мы проводим различные культмассовые мероприятия, мероприятия спортивные для такой общей физической подготовки молодежи. И командно-образующие мероприятия, которые призваны сплотить, объединить новых работников, сотрудников. К десятилетию еще в прошлом году были запланированы праздничные мероприятия, в том числе спортивно-массовые. В прошлом году примерно в это же время проходила традиционная спартакиада, командные состязания между работниками цехов под эгидой «За здоровый образ жизни». Приостановлены тренировки и футбольного клуба «Энергия», созданного в 2015 году. Руководство надеется, что после карантинных мер команда все-таки сумеет вернуться на свои лидерские позиции. Наша команда называется «Энергия». Костяк этой команды состоит из работников Казанской ТЭЦ-3. Мы участвуем в различных чемпионатах города и республики. Руководство станции прилагает все усилия к тому, чтобы эта команда существовала, создает условия. То есть у нас постоянно идут тренировки, игры.
Участвуем также в различных турнирах. Кроме того, ТКК-16 постоянно осуществляет выплаты по таким поводам, как первый брак, рождение ребенка, день рождения и профессиональный праздник. Особый почет к ветеранам, выходцам станций, а также ветеранам Великой Отечественной войны и труженикам тыла. Несмотря на коронавирусную инфекцию и отмену всех мероприятий в мае, праздник День Победы выдался особенно душевным и теплым. Сотрудники профсоюзной организации навестили каждого ветерана дома, оказали финансовую поддержку и подарили продуктовые наборы. Мы стараемся как можно больше все-таки вот этим людям. Сейчас они требуются в уходе, они требуют внимания, просят общения, поэтому этим категории людей мы особенно уделяем большее внимание. Видишь, завалили продуктами туда-сюда и прочее, прочее. Нормально, нормально, что еще надо? Спасибо, что не забывают, большое дело. Это внимание, большое дело. Внимание к старшему поколению на филиалах – это добрая традиция, которую прививают и молодому поколению. Ветераны знают, что организация, в которой они проработали всю жизнь, а зачастую это именно так, не забывает их, помнит и поддерживает. Спасибо, не забывает ТЭЦ-3. ТЭЦ-3 не забывает. В прошлом году мне на ТЭЦ-3 подарил газовую плиту, поставил новую. Вон там сейчас год не будет стоять теперь. Люди – важный ресурс организации, на котором основывается ее успех. За эти 10 лет ТКК-16 по праву зарекомендовала себя как успешная энергокомпания Татарстана по многим параметрам. Ее сотрудники могут смело рассчитывать на стабильность и защищенность, так необходимые в это непростое время. На этом у нас все. С вами была программа «Реальная экономика» и я, Тимур Бекмурзин. Удачи в делах и финансового благополучия. Встретимся на телеканале «Новый век». До свидания.